Це програма відверта розмова. А гостем нашої студії сьогодні є Петро Бурлаченко, голова обласної громадської організації Альянс Роман Черкащини та координатор центру безкоштовної правової інформації та консультації. Здравствуйте. Здравствуйте. Скажіть, пожалуйста, Петро Дмитрійович, наскільки роми сьогодні інтегровані в українське общество? Ну, я можу сказати з гордістю, що слава Богу, уже роми почали. Учиться в университетах, школах по сравнению, если взять тенденцию 20-летнюю, то э, ромы сейчас больше стали думать об получении не только среднего образования, но и получении высшего образования э, с целью в дальнейшем, у, труд, в дальнейшем трудоустройству э, брать участие в политическом, экономическом, культурной э, жизни население, потому что раньше э, было э, Ромам э, ну, как бы не, не до этого, да, ну не то, что не до этого, я не могу сказать, что не до этого, но э, в данный момент, то есть если взять образование, образовательный уровень, то он намного поднялся, то что э, молодежь, а с чем это связано? Ну, э, связано с, с примерами. Ну, вот. Э, Чьим взять, примером? Взять... Э, старших братьев, сестер, которые захотели э, учиться в, э, в школе, в, в высшем учебном заведении и получать образование. Младшие смотрят, видят, что у старших получается, и они начинают также учиться в университетах. Э, могу сказать даже примерно о себе. Да? Еще в 2000 году да, мой отец решил устроить своего сына в университет, на юридический факультет, хотя это было нелегко и для ромов это было сильно удивительно что э, молодой ром будет поступать на юриста но спасибо моему отцу да он меня э, помог мне устроиться выучил меня сейчас я имею образование высшее э, в то есть это было не ваше желание а желание Нет, вашего это мое, отца? Было, мое желание было от, э, учиться да поскольку у меня и даже друзья были, которые все после 11 класса поступали. Не было такого, что никто не поступал. Но, естественно, и мне захотелось. А почему и вы я... выбрали извините, такую профессию именно юрист? Юрист, потому что я еще с юных лет да, всегда как-то защищал своих братьев и сестер, общался с людьми. То есть мне нравится работа с людьми, и я решил стать правозащитником. Из-за этого я выбрал работу юриста, и еще с первого курса я уже знал, что я буду адвокатом. Сейчас в данный момент я работаю адвокатом и руковожу центром э, юридической правовой информации и консультации для бедных слоев населения. А скажите, какие самые актуальные проблемы на данный момент для ромов, с которыми сталкиваетесь вы, и для да. бедных слоев населения, о которых вы говорите? Ну, в современной Украине демократической, правовой, унитарной, наверное, как по Конституции в Украине. Есть э, позитивные движения в ромском обществе, но э, много вопросов э, стоят очень остро, которым, которыми нужно заниматься. Допустим, мы, э, наша организация сотрудничает с разными донорскими организациями, которые нам дают гранты на реализацию Небольшие гранты ⁇ это маленькие гранты на реализацию разных социальных и правовых программ. Какая последняя это, программа это была, например? Мы с такими организациями работаем, как Международный фонд возражения, USAID, Посольство США. Последняя программа, которую мы реализовывали, это обеспечение идентификационными документами ромского населения. Ведь в наш 21 век у людей нету не то что паспорта, а даже свидетельства рождения. Можете себе представить. А с чем связана такая ситуация? Связана с тем, еще бабушки, дедушки не думали о документах получения из-за низкого социального уровня. Они шли работать. Ну, родился ребенок, хорошо, но ребенку уж надо и купить одежду и купить покушать, да, и они знали, что надо пойти получить документ, за это нужно было платить. И так забывали. Также еще повлияло на не получение документов частые переезды с одного места на другое место из-за поисков работы, трудо трудоустройства. И в данный момент молодые люди обращаются к нам просто даже получить Паспорта, не то, что паспорта, а свидетельство о рождении. По данным нашей организации в Черкасской области мы занимаемся только людьми, у которых низкий социальный уровень, да, они бедные, мы им помогаем. И по данным нашей организации было 70 человек, которых не было ни одного удостоверяющего документа. 30, половина из них, даже уже 38 человек, мы помогли получить свидетельство о рождении и паспорта. Остальная часть не получила идентификационные документы из-за того, что им, их негде зарегистрировать. Вот институт прописки отменен, но и прописку заменили регистрацией. А вот они бедные, нет у них жилья, и негде им прописать. Из-за этого Невозможно получить паспорт. А что же делать Постановлением в таком случае? Кабинета министров, распоряжением и Кабинета министров о том, что должны быть созданы социальные дома для узников, то есть отбывавших людей в местах несвободы. Наказание также людей без определенного места жительства, да, где они могут временно проживать и получать, получать там прописку. Наша организация направила такое письмо на губернатора Сергея Борисовича Толуба. Нам дали ответ, что такой социальный дом создан в Умане, но, к сожалению, в Умане он не существует. Нет такого дома. То есть он есть да, этот дом, но он не существует, у него там, другие цели, у этого дома. И, к сожалению, не было и нету сейчас, где Рома можно прописать и где невременно было. Можно было прошу. Хорошо, то есть получается, что а, прописку человеку оформить негде. Если человеку негде оформить прописку, а, значит ему невозможно выдать никакого документа. Да. А если ему невозможно выдать документа, значит он не может устроиться на работу, да. на нормальную, легальную отправить детей учиться в школу. Да. А, хорошо. Вот нас сейчас смотрят представители а, ромов, да? да? Скажите, что им делать конкретно? Вот. Идти в вашу организацию или проситься куда-то прописаться. Вот как им делать, если они хотят действительно начать нормальную жизнь, работать и быть полезным обществу и вести хорошую жизнь. Вы, вы имеете в виду обращаться куда, чтобы получить паспорт? Ну вообще, что им делать? Ну вот они сидят. У них нет ни документов, ни возможности зарабатывать деньги, соци... ну, соответственно, социально развиваться. Что делать в этом случае? Они должны э, в письменном... В виде обращаться в государственные органы власти для того, чтобы они подумали, поспособствовали чем-то о э, том, что можно где-то прописаться, где-то получить документ. Также э, Ромы, я не говорю должны, но могут обращаться к нам э, в Центр бесплатной правовой информации и консультации, ко мне как руководителя. Э, руководителю этому. Я не отказываю в помощи. Мы помогаем, мы ездим по области и помогаем людям, мы не брезгуем помощи. Мы создали этот центр и организацию для того, чтобы помогать людям. Люди к нам обращаются, мы за как их представители, пишем разные обращения в органы власти, в органы местного самоуправления, представляем их интересы в правоохранительных органах и судебных органах. Скажите, вот в Украине на сегодняшний день существует более 130 тысяч таборов. В основном это западная Украина. Жизнь они ведут достаточно закрытую. И дети там не посещают школу в большинстве своем. А из-за недостатка образования считается, что это, соответственно,.. Убирает у них возможность э, дальнейшего развития и ну, жизни в обществе, mm -hmm. интеграции. То есть такая закрытая жизнь, это традиция, это э, просто способ выжить, что это? Нет, это не традиция, это скорее всего, как вы сказали, способ выживания. Потому что есть предубеж... предубедительные отношения мажоритарного населения органов власти к Рому. Не знаю почему, этот стереотип закрепился. Да? То есть, что ром есть, это это есть. Ром это преступник, все. Связано только с криминалом. Почему я не знаю? Ведь в ромском обществе очень много положительных вещей, допустим, как эта культура. Есть у нас э, талантливые певцы, танцоры. Тот же взять же. Э, уже государственный театр романский, руководитель Игорь Кирюкунов. Также у нас есть и ученые, и юристы, и, медики. То есть есть много положительной информации и вещей про ромскую нацию. А в обществе закреплен стереотип о ромском народе совсем другой. Вот взять даже недавний Случай в село Ивановка Чигиринского района. Это столица казачества. В селе проживают три венгерские семьи. На праздники, когда посыпали, ходили на меланке, да, приехал к одному из жителей села племянник, да, ну, родственники. А, принципе... Они... Они ходили, посыпали, да, зашли к соседям, выпили, там какие-то непонятки. Он схватил за нож и двоих ударил ножом. Одного убил сразу, второй выжил. И э, на один плюс один озвучили информацию о том, что это сделали ромы. А на самом деле? А, а на самом деле, как мы провели нашей группой проверку, что это не ромы, а это венгры. Мы, я лично общался с старшим Евгением. Он сказал: ну, Евгений, это его ну, паспорт, он Зигмунд Зигмундович. Хорошо, вот. это ситуация. Это неправдивая информация. Uh, то есть мы поняли, что произошла криминальная uh, ситуация в Чигиринском районе, uh, без, скажем так, uh, данных на то причин обвинили представителя Ромов. Uh, но хорошо скажите, почему тогда вот вы говорите, ну есть предубеждение. То есть э, с чем связано, вот вы сталкиваетесь каждый день в работе с людьми, да, э, относящиеся к э, роману. Э, вот э, почему такое? Они же вам рассказывают, они же делятся с вами. Ну вот э, смотрите, плохой нации нету. Есть люди хорошие, или есть люди которые ищут разные способы выживания из-за их социального низкого уровня. И начинают они разные способы там, воровать, идти. Для того, чтобы, не для того, чтобы им хочется так, или им нужно это, или кто-то заставил, а их заставляет нужда. Им хоть, они голодные, им хочется кушать. Из-за этого, они, там, если они украли на. 50 гривен для того, чтобы купить себе кусок хлеба и домой при, принести и накормить своих детей и жену, то ну, это что... из-за этого начинается думать о ромской нации, что они преступники. Ну давайте будем развенчивать с вами мифы. Расскажите нам это о не... традиции которые вот основные традиции, которые существуют в ромской культуре. Да, ну я хотел бы договорить за эти стереотипы, да, что э, это на самом деле неправда и нужно менять мнение людей о ромской нации. Вот, и Геннадий Иосиф Удовенко, Земля Пуха, ну всегда его говорю пример. Маленькое село и одна ромская семья проживает в этом семье, в семье, в селе. И украли у кого-то кобылу. На кого сразу подумай? Вот это мнение нужно поменять. Но ведь, Потому что э... Рома на самом деле честный, честный, добрый, гостеприимный народ и всегда поможет в трудную минуту, чем сможет последнюю рубашку. Да? И никогда своих детей не бросает нигде. Но вы же знаете, что в любом случае... Все складывается из поступков человека, Мнение о нем, правильно, наверное, так. Как... Значит, наверное, нужно больше внимания вам, как уже образованному человеку, уделять э, своим, своим, своему народу и помогать им, чтобы они интегрировались в наше общество. Знаете, культурное. Мы работаем в этом направлении, мы встречаемся и, как и с представителями правоохранительных органов. Так и проводим заседания с представителями органов власти, обсуждаем эти вопросы, обсуждаем, как бы бедным ромам помочь. Ну, и может, также уже хватит просто обсуждать, нужно строить школы, отправлять детей учиться, ну, людям ходить на работу. Если были такие ресурс, финансовые активы, да, ресурсы в нашей организации, мы бы это уже давно сделали. Но, нужно Но привлекать... Опекиваться своими гражданами, своим народом украинским ⁇ есть функция этого это государства, это цель государства, опекиваться своим народом. И мы встречаемся с органами власти для этого, для обсуждаем. В последнее проблемы. время э, все показывает на то, что народ сам должен брать в свои руки и помогать себе сам. Вот. Поэтому... А, то есть, вы хотите сказать, что народу власть не нужна, да, мы можем жить без власти. Нет, но во многом нужно помогать себе самому. Я с этим согласен, но когда тяжело помочь и еще предубедительное отношение со стороны других, то очень сложно это сделать. Потому и мы обращаемся в разные структуры для того, чтобы помочь и что-то сделать хотя бы с этими взять идентификационными документами. Да, спасибо паспортной службе области, они пошли нам навстречу. Также хотел бы поблагодарить Ассоциацию украинских мониторов э, соблюдения прав человека в деятельности правоохранительных органов, сотрудничает с нами, э, помогали получать идентификационные документы. Но вот поставил острый вопрос, что негде, зарегистрировать человек и паспорта не получит. А вы говорите сам себе помочь. Это очень сложно самому помочь, когда вот так стоит острый вопрос, пример. Вот приходит ко мне, Петр Дмитриевич, не могу устроиться на работу, нигде не берут, вот даже продавать те же арбузы, да, и вот он требует, покажи мне паспорт. А у него паспорта нету. Ну, человек, который берет другого человека на работу, ему нужны какие-то гарантии, хотя конечно, бы место прописки даже человека, вот те, куда можно даже обратиться. Те же арбузы то продавать, есть это да, все что... понятно, потому что человек связан будет с деньгами, то есть да, тут да. говорить, в принципе... Скажите, все же, говоря о ромах, я думаю, что не все люди знают, в принципе, вас с другой стороны. Не все украинцы, да? Вы бы могли рассказать нам о тех традициях, которые существуют, основных традициях, которые вы до сих пор соблюдаете? Ну, традиции... А вы задавайте вопрос, я вам отвечу. У нас традиций много. Допустим, взять те же свадьбы. У нас... Вас до сих пор воруют невесту? Да. До сих пор воруют невесту. Как кавказская пленница. Кто украл? А скажите, ворует. ну вот видите, <laughs> ворует невеста. Да, это, это есть традиция. Или же убегают вместе, решают, раз убежали жених и невеста. Но сейчас уже как чуть-чуть э, облегчили, да, для молодых им сейчас дается возможность общаться, приезжать в гости, там молодому человеку невесте. Можно выйти погулять только когда брат, сестра, там, невеста, да, чтобы, не дай бог, не украл же. Вот, дать, дают, то есть родители уже дают право выбора. А раньше же было, как отец сказал, так и... Ну, то есть, ну, Ромы все равно стараются держаться своей национальной Конечно, вот смотрите, за э, 2000 лет, грубо говоря, Ромы, отражают от того, как Иисус Христос ушел на две да, 2000 лет прошло. Да, и Ром, спасибо Ему, помог Иисусу Христу, Он украл пятый Гвоздь и спрятал его. И за 2000 лет не имея своего письма, не имея своего алфавита, не имея своих букв, они ромы сохранили свой язык, традицию, культуру. Это все генетически переходит. То есть передается от отца к сыну да. и так далее. Да. Скажите, что в принципе вот вы планируете сейчас в своей организации сделать для ромов? Потому что вы продолжаете сотрудничать с донорскими организациями, получать гранты. На что направлено, кроме паспортизации, ваши основные усилия? Ну, моя функция личная, как юриста. Я работаю в правовой сфере, то есть это защита прав человека. Также мы будем сопровождать и все-таки добиваться получения идентификационных документов для ромов. И также мы э, и всю укра... у нас есть всеукраинская организация Конгресс Ромен Украины, да, Григорьевиченко Пётр является председателем. Мы пытаемся инициировать включение Украины в декаду ромской интеграции. Это проект Всемирного банка и Еврокомиссии, то есть э, декада была сначала с 2005 по 2015 год, и она будет продлеваться до 2020 года. Декада ромской интеграции — это э, помочь ромам в сфере э, жилья, здравоохранения, образования и там четыре блока и правовая защита. Скажите, у вас есть данные, сколько приблизительно румов находится на территории Украины? А, ну если взять э, ну, допустим, данные в 2000, области, переписи 2001 года, да, то 47 тысяч, но это неправда, потому что еще по советским временам, да, писали это молдаванка в паспорте, не говорили, что говорят греки, молдаваны и так далее и тому подобное, не говорят рум. А за данными общественными организациями колебания до 400 тысяч. А из 400 тысяч сколько, можно сказать, из этих людей благоустроены? Сложно сказать. Ну, то есть большая часть, меньшая часть, 50%, процентов. 30. Ну, если в процентном соотношении еще 300 тысяч процентов до 20. То есть до 20 процентов себя чувствуют нормально? Ну как сказать нормально? Ну нормально социализированные люди, адаптированные, которые имеют свои дома и паспорта, где они могут найти работу себе и, так, и работать или бизнесом заниматься. Вы сказали, что Черкасская область в принципе достаточно интегрирована. То есть, здесь позитивная деятельность ведется, угу. то есть люди более социально адаптированы, все больше получают права. А какая ситуация на остальной территории Украины особенно в Закарпатье? Ну я сказал по сравнению с Одесской областью и Закарпатской областью, там люди живут еще в палатках, в кибитках. Или же в бараках проживает, вот там очень сложная ситуация. И лично побывал, когда еще был э, членом программы э, Рома Украины в фонде возражения, мы ездили комиссией в Табарату, там ужасная ситуация. На Черкащине спасибо Господу, Богу, что у нас ситуация более-менее нормальная. То есть, и даже общение. И интеллектуальное развитие у румов на Черкащине более-менее и намного выше, чем, допустим, за Закарпатье. А вот скажите, за это время э, вот социальной адаптации на Черкащине, да, в таком позитивном примере, скажем, для всей остальной Украины, угу. отношение украинского населения к румам тоже другое? Ну, э, смотря как взять. Вот, допустим. Как есть? Ну как есть. Все равно есть предубеждение к ромскому населению. Есть. Но допустим, лучше да... или хуже, чем в остальной Украине. Или так нельзя сказать? Так нельзя сказать. Так же. Вот, допустим, есть в Закарпатье, мои коллеги работают. Да, к ним одно отношение. Тот, кто не работает, к ним другое отношение. Так же и на Черкащине. К одним одно отношение, к другим другое отношение. Вот есть люди, которые не общались, просто не общались с Ромами. Да, просто здрасте, до свидания, или вообще не общались. Вот они вот Ром. И все. А почему Ром? А пообщаясь с Ромом, говорит, так вы же нормальные люди. Скажите, а вот лично вы, просто как человек, да. не как юрист. Да. Чего бы вы хотели вообще в жизни сделать полезного? Да, я много чего хочу полезного Самое сделать. Самая главная, самая большая ваша мечта? Ну, моя мечта была всегда работать с людьми и помогать им. Она это мне это мне приносит удовольствие, когда я помогаю людям, когда у меня это получается, и чаще всего у меня это получается. Вот. А такая мечта у меня я хотел ее осуществить еще до кризиса построить десятиэтажное большое общежитие для ромов. Ну, я желаю, чтобы ваши мечты позитивно осуществлялись. Спасибо. А, я нагадую нашим телеглядачам, это программа «Видверта. Розмова». И сегодня гостем нашої нашей студии был Петро Бурлаченко.